Саша, убирай телефон. Да я без звука даже смотрю. Я чувствую его магнитное электрополе. Лучше бы ты кое-что так другое чувствовала. Не поняла? Саша, ты можешь не храпеть Могу? и не сопеть. И не пердеть. Блять, мне может просто умереть? Было бы неплохо, я из-за тебя уснуть не могу. Представь себе, я тоже. Вот как он это делает? Да блядь, Кто здесь? ёбаная дверь! Я тебе распилю нахер! Не надо. Сынок, я с тобой посплю. Ладно, только у меня теперь сыро.